Поле. Когда мы были там, мы отдали радины. Александр как раз ушел с россиянами, должны были передать Красному Кресту нашему. Ушли, забрали они Сбройные силы Украины, взяли они еще другие подразделения, батальон но сказали, что вот, мы остаемся в поле, потому что мы в их понятии были каратели. Каратели фашисты они говорят, если тех призывали по повесткам, то вы пришли по зову своего сердца, то есть вы каратели. Когда Моторола приехал, Но Моторола еще тогда не приезжал, приехали его бойцы. Вот первая фраза, которую они нам сказали, приведи нас, что у пробы вешайтесь, мы сейчас везем вас в город Донецкий, будем вами это передать. Потом они нас погрузили. потом они нас погрузили на машины, и отвезли в город Донецк, в СБУ, мы потом в СБУ окрестили так называемую избушку. Там нас обыскали, забрали личные вещи, забрали деньги. Деньги когда забирали, они говорят, что мы забираем у вас деньги для того, чтобы подать нашим детям, чтобы можно было не купить конфет. Потом заставляли, когда мы уже обстояли там, ну, в принципе, может, вы видели, в интернете есть это, это как раз нас, они обыскивали, Спрашивали, почему вы здесь. Потом они заставляли, когда нас опускали в подвале, мы там находились, 44 дня мы находились в городе замеске. Когда мы опускались в подвал, они заставляли, чтобы мы вытирали ноги у державных, у державных прапор Украины. Те, кто отказывался, то есть методом физического воздействия этих людей наказывали. Там был еще один, как его позывали, Донецкий. донецкий, донецкий. Адреналин. У него адреналин, у него в руках был пистолет, который стрелял пластиками вот этими шариками. Ребята, когда наклонялись, он в тело целился, стрелял. То есть, вот эти пластиковые шарики, оно пробивает кожу насквозь. То есть потом выковыривали эти шарики. По содержанию, по всему остальному, ребята, я вам не хочу жалко рассказывать. Почему? Потому что оно может быть, будет выглядеть о том, что вот я на этом внимание акцентирую. Не хочу я на этом свое внимание акцентировать, То есть мы солдаты когда мы шли защищать наше Отечество, мы уже морально были готовы к тому, что с нами может произойти любая ситуация. 44 дня мы находились в городе Донецке, потом они зашли к нам и сказали, что завтра за вами приезжают автомобили, и мы едем в город Иловайск, восстанавливая так называемое их народное хозяйство. Мы прекрасно знали о том, что те разрушения, которые были в городе Лавайске, это не наши дела. Почему? Чтобы вы себе имели представление. У нас в батальонах добровольческих нет тяжелой артиллерии, нет тяжелого вооружения. У нас что? Штатная. Это автомат Калашникова 5.45, калибр 7.62. Да, у нас были ручные гранатометы, я этого не буду. Да, у нас были гранатометчики, были гранатометчики, да, у нас были крупнокалиберные пулеметы, но те разрушения, которые в городе Иловайске, да, что мы могли повредить, да, у нас были подствольные гранатометы, что мы реально могли повредить, при этом всем это их не заборы, тогда, когда по нас вели активный мир. По заборам мы могли повредить, выпить стекла, а больших разрушений нанести им по большому счету не могли.